Среди черноморских предгорий, на первой холмистой гряде, высокий стоит санаторий, купая ступени в воде. Давно уже черным сапфиром склонился над ним небосклон, давно уж над дремлющим миром молчит ожерелье колонн. Давно, утомившись от зноя, умолкли концерты цикад, и люди в тиши и покое давно в санатории спят. Лишь там, наверху, по оврагам, средь зарослей и горной реки, полночным окутанным мраком не гаснут всю ночь огоньки. На всем полукружье залива, то там появляясь, то тут, и хищно они, и трусливо мерцают, мигают, снуют, сперва боязливо и тонко, потом все слышней и слышней. С холмов верещанье ребенка доносится к миру людей, и вот уже плачем и визгом наполнен небесный зенит. Луна перламутровым диском испуганно в чащу глядит и видит, теснясь друг за другом и мордочки к небу задрав, шакалы сидят полукругом за темными листьями трав. О чем они воют и плачут, кого проклиная вопят? Под ними у моря маячит колонн ослепительный ряд. Там мир золотого сияния, там жизнь, непонятная им. Не эти ли светлые здания клянут они воплем своим? Но меркнет луна Черноморья, и солнце встает в синеву, и враз умолкают предгорья, туманом укутав траву. И звери по краю потока трусливо бегут в тростники, где в каменных норах глубоко беснуются их двойники. Спасибо.